Да, если у кого-то есть по поводу маури вопросов шерсти крадачеса маури, могу сказать. Я экспериментировала, как только в магазине она появилась в шкатулочке. Так же, как и девчонки начинала, первые мои шаги, это была шерсть семеновская, также были огрехи, также были первоначальные слезы, потому что, знаете, многочасовые раскладки из этой шерсти, и вдруг у вас на этапе увалки вдруг происходят какие-то чудеса. Либо она расслаивается, либо она почему-то куда-то уезжает. В общем, было это все. Потом попробовали кардачес. Пришла латвийский коридел, пришла просто в восторг. То есть здесь заморочек нет в раскладке, сами знаете, пластами обернули, поваляли. Все шикарно. Тут Ольга привозит в том году из Италии маури. Маури – это моя любовь, честно вам скажу. А расскажу почему. Если у этой шерсти все-таки достаточно, я имею в виду кардачес, который латвийский, я Беркшафт сейчас не рассматриваю, он мне тоже нравится. В нем есть тоже особенности работы, сами уже слышали наверняка, что она быстро уваливается. То есть процесс увалки прям великолепный, на ура. Эта шерсть немножечко, я сказала бы, благородная, она такая мягенькая, она немножечко вот по тактильным свойствам немножечко другая. То есть вот иногда у нас такие бывают вопросы, на выставке возникали, по крайней мере мне задавали, девчонки, не знаю, может быть, слышали или нет, кому-то не нравятся вот плотные увальные тапки. Говорят, на мой счет, я считаю, что хорошо увальные тапки – это носибельные тапки. А некоторым не нравится, они жесткие говорят. Вот эта же шерсть не жесткая. С ней есть некоторые, в работе некоторые нюансы. Она уваливается так же быстро, как Беркшафт. Она более пластичная, я бы сказала. С ней надо поработать, посмотреть, ну, опять-таки, это ваши пристрастия. Я, например, поняла, что она любит мыло. Не жидкое, а кусковое. Если оливковое, то вообще на ура. Вот почему-то итальянцы, они, видимо, вот сами... Да, и вот эта шерсть, вот именно в восприятии с оливковым мылом просто чудесно себя ведет. Ну, что еще могу сказать? Танина у нее 25 микрон, от 23 до 25. Вот. И, в общем-то, это моя была проба пера. Честно вам скажу, я попробовала, принесла 200 грамм, думала свалять тапочки, а потом вдруг в бамс по голове ударила и хочу валеночки попробовать. Они тоненькие. Ну, уваленные. И вот мне вот, знаете, что понравилось? Создается какая-то фактурка вот этого мелкого пшена, очень приятная какая-то. Здесь они вот у нас гладенькие, такие хорошенькие в латвийском, да? Здесь немножечко другая фактурка получается. Здесь около 300. Это мало, это очень мало для валенок, потому что, конечно, для тапочек мы используем в среднем 200 грамм, но вот на 38, да, размер 39. Но это маловато. Но вот хотелось попробовать, хотелось понять, как она себя ведет, как она взаимодействует с нашими моющими средствами, которые мы используем в валянии. Вот оказалось мыло. Да, и процент усадки маленький, что хочу сказать. Передать? Очень красивые. Цвета обалденно красивые, они соответствуют цветовой гамме итальянской шерсти, мериносовой. Вот, то есть можно даже компаньона подобрать. Если вы, допустим, хотите вверх засыпать каким-то оттенком, а у вас его в доме не оказалось, пожалуйста, приходите. Есть. Ну вот, наверное, про то, что маури касается.